эволюция, сотворение или... Как бы ты назвал правду, которая вводит тебя в заблуждение? Ну, например, принято считать, что человек достиг своего положения в природе благодаря разуму. Однако это лишь часть правды. То есть не вся правда. То есть не совсем правда. И уже как бы неправда, потому как в равной степени толкает тебя к иллюзиям. Посуди сам. Что, если, к примеру, вместо пальцев были бы у нас копыта? Я зазвонил телефон. Кто говорит? Слон Откуда? от верблюда. С детства мы знаем, откуда звонил слон. Но до сих пор никто не ответил на вопрос, а как же слон набирал телефон? Да что там телефон? Как оно вообще-то жить с копытами? Предлагаю эксперимент. Зажимаем руки в кулаки и поехали. Сначала заходим в душ и помоемся. Мочалкой, мылом, все как положено. Не разжимая рук. Потом одеваемся. Это будет домашнее задание. То есть с утра встаем, руки в кулаки и одеваемся. Допустим, оделись. Тогда на кухню. Для чистоты эксперимента будет особенно хорошо, если ты будешь по-настоящему голоден. Итак, желудок сосет, ты на кухне, руки в кулаки и... Здесь бы подивиться, как такое могла сделать копытами жена. Умеют все же жены. Но так мы уйдем далеко в сторону. Разговор-то про тебя. То есть, как ты копытами... Ну, конечно же. Хлебать можно из кастрюли. Но это при условии, если кастрюля есть. А так, откуда возьмется кастрюля? Попробуй копытами сделать кастрюлю. Другой вопрос, что будем класть в кастрюлю? Мясо? Тогда нужно копье. И не только изготовить, но и метнуть. Копытами. Да ладно копье. Возьми элементарный камень и брось. Не говоря уже о том, чтобы сделать из него нож или кувалду. А потом попользоваться этим. В общем, все это к тому, что хочется мяса. Извольте питаться падалью. А не хочется падалью? Вперед на поиски, где что выросло. Ты же понимаешь, сам ты посадить ничего не можешь. Будь у тебя даже лопата, копытами поле скорее утопчешь, нежели вспашешь. Не говоря уже о том, где лопату взять. На деревьях не растут, икей нету, сделать самому нереал. Вот оно, с головой всего-то без пальцев. Ни землю обработать, ни урожай поиметь, ни скотину содержать. Как вообще жить? Допустим, даже что завелась какая скотина, которая травку сама щиплет. Как ее, бедную, от хищников защищать? Тогда чем же ты от этой самой скотины отличаешься? Стандартный ответ все мы знаем. Однако с разумом или без него, но без пальцев, отменяются не только ракеты, самолеты, корабли и машины. Отменяется все, что когда-либо было создано руками человека. Отменяются гаджеты. Отменяется одежда. Отменяется дом. Со всей начинкой. Включая водопровод. И даже старые добрые колодцы с ведрами. А воду из луж. Зато никакая сестрица тебя больше не одернет. Братец, не пей! Козленочком станешь. Это значит, живем только там, где тепло круглый год. Но лужи при этом не высыхают. Никакой ты больше не охотник, а самая элементарная добыча. Вот оно, горе от ума. Он обладал мощным разумом. Но не он определял свою судьбу.
вместо властвовать над прочими животными, остается от них зависеть. Без пальцев охотишься не ты, охотятся на тебя. И велика удача, если останешься жив. А чтобы отведать мясо, нужно оказаться там, где прямо сейчас кто-то помирает. И, кстати, есть ты смог бы только сырое, ведь огонь тебе больше не подвластен. Весь твой интеллект и самые светлые мысли не имеют никакого значения. Не воплотить их, ни даже записать. Никакого творчества. Никакого искусства. Мечты, планы, пожалуйста. А дальше? Обрыв. Вот что значит ума палата, но без пальцев. Сапиенс, да не хомо. И никогда из этого круга не выбраться. Выходит, не надели природа человека не только головой, но и руками, и было бы на одно животное больше. Удивительное совпадение. И отнюдь не единственное. Попробуй посмотреть на привычные вещи незамыленным взглядом. Не откроется ли что-нибудь новенькое? Нам кажется, все самое интересное впереди. А что, если самое интересное мы пропустили? Возможно, к тебе давно бьется вопрос, а как возникают новые органы? Действительно, сначала ничего, потом культяпки, потом копыта, потом пальцы, причем симметрично. Конечно, все мы слышали о мутациях и о естественном отборе, и слышали много-много раз. Вот только как все это себе представить? Осмелюсь заявить, не так и трудно. Хочешь оказаться на месте событий и все разглядеть? Понадобится не так и много. Влезть в шкуру инопланетянина, который в первый раз оказался на планете Земля. Увидеть все, как видит он. Задать те вопросы, которые задал бы он. Все. Но не все просто, что кажется просто. Есть два условия. Первое. В роль нужно войти глубоко. Здесь я готов помочь. Второе. Нужно быть честным с собой. Иначе не уйти от привычных убеждений. Вопросы должен задавать не ты, который все знаешь. Вопросы должен задавать инопланетянин в тебе, который еще не наслушался. А это не так просто. А для нас очень важно войти в тот мир с чистого листа. Самые злые шутки играют с нами наши же стереотипы. Главный враг знания – не невежество. Главный враг – иллюзия знаний. Стивен Хокинг. Самые злые шутки играют с нами наши же стереотипы. Если их не переосмысливать, Земля останется плоской. А какая разница, плоская она или круглая? Подумают некоторые. Жить не мешает? Отчасти оно так, если говорить про Землю. А если про нас с тобой, плоские мы или круглые? Так вот, я не про Землю, я про нас. Зная о себе лишь часть правды, то есть не всю правду, то есть не совсем правду, и уже как бы неправду, но очень легко потерять себя. Тебе оно надо? До новых совпадений.